Красиво здесь. Правда? Прекрасный вид на всю долину. В ясную погоду можно даже разглядеть очертания Дунтын. Жаль, мы здесь при таких обстоятельствах. Да, жаль. Регис, дай знать скрытому, что мы на месте. Пусть вызывает Детлофа. Вы не смогли меня найти, потому заставили прийти навстречу. Зачем? Сам знаешь. Меня утомляет гадать, что люди имеют в виду. Так что или скажи уже, или оставь меня в покое. Я пришел тебя убить. Коротко и ясно. Как это бодрит. Попробуй, ведьмак.
Думаешь, это меня удержит? Готовься к смерти, ведьмак! Я им займусь. Уйди. Я не могу. Быстрее.